переключайся. Вместе с нами переключайся. Много домиков вокруг. О, кто это тут? Ребята, а куда я приехал? Гриша, ты приехал в детский сад. Что это за город? Где я нахожусь? Ну что за город? Детский сад находится в городе Тюмень. Ой, как интересно! Я первый раз в вашем городе. А что это у вас здесь находится? Это печь, а на печке лежат деревянные изделия. Игрушки, ложки и доски. Я был в городе, где в музее видел точно такие же деревянные изделия, но они были очень красиво разукрашены. У меня даже фотография сохранилась. Давай, Гриша, я помогу тебе, достану фотографию твоего чемоданчика. Так, вот она. Посмотрите-ка, ребята, какую фотографию нам Гриша привез. Как вы думаете, что это такое? Мы знаем эту фотографию. Это хохломская игрушка. Хохломская только. Паша, повтори. Хохломская игрушка. Это хохломская игрушка, вы абсолютно правы. Гриша, ты был в городе Хохлома, где такие игрушки расписывают. Ребята, а вы знаете эту роспись? Скажите, какие элементы узора используют в этой росписи? Маша, расскажешь? Ягоды, рябины, цветы и ветки. И ветки, абсолютно верно. А какие цвета в хохломской росписи используют, Настя? В хохломской росписи используются цвета золотой, красный, зеленый и черный. Совершенно верно. Все согласны? Все вспомнили цвета хохломской росписи? Очень хорошо. А вы знаете, откуда пошел народный промысел? В старину. Летом у людей было очень много работы. А зимой темнело рано, компьютеров не было, телевизоров не было, и люди придумывали себе занятия. Кто-то выстругивал матрешек и ложки, кто-то расписывал шкатулки. В каждом селе были свои умельцы. Каждое село славилось своим промыслом. А как вы думаете, что такое народный промысел? Народный промысел – это когда люди что-то делают из металла или из дерева и продают. Что-то делают из металла и из дерева и продают. Да. Еще, как вы думаете, еще что такое народный промысел? Только делают? Хохлома же это тоже народный промысел. Народный промысел – это когда это такое слово, которое дает любое занятие. Да, Паша, я тебе сейчас помогу. Промысел – это слово, которое обозначает занятие какой-либо человека. Занятие – это промысел. А какие промыслы вы знаете? Резьба по дереву. Резьба по дереву – это народный промысел. Еще какой, Вика? Дымковская роспись. Дымковская. Скажи четко. Дымковская роспись. Дымковская роспись у нас есть. Еще. Настя, ты какую знаешь? Я знаю филимоновскую игрушку. Филимоновская игрушка. А кто может вспомнить роспись, где игрушки и посуду расписывают синим цветом, синими цветами? Как называется эта роспись? Полным ответом. Эта роспись называется гжель. Гжель, правильно. Печальное дело. Ребята, как интересно вы все рассказываете. А скажите, пожалуйста, где я могу увидеть домовую роспись? Гриша, у нас в Тюмени очень много музеев, где широко представлены умельцы Тюменской области. Но мы с ребятами приготовили для тебя сюрприз. И ты сегодня, прямо сейчас, можешь посмотреть элементы домовой росписи. С нетерпением буду ждать. По дороге домик едет, видит разные края. Впереди, конечно, встретят приключения и друзья. Потому что приключения восхитительней печенья. Только не
переключайся. Вместе с нами